привет, ребят! Сейчас вы увидите влог, который я должен был выпустить еще 7 июня, но я его не выпускал, потому что у меня памяти мало было и там всякие дела. В общем, я надеюсь, вам понравится. Влог полностью снят на вот этот мой новый телефон, и приятного просмотра. Ставьте лайки, и будет больше видосов с Сэмкой. Привет, с вами Леха Зайцев, и мы, короче, тут на пикнике. О, смотрите, тут костер разводит. Че? Кто лох? Кто здесь есть? Орлов. Да. Короче, скажи, что подписывай. На ветер дует и Хотя к нам присоединяйся. Или скажи, что Батмася. Если что, Не знаю, как вы, качайте меня. я не уверен, что оно выдержит. Качай меня, Ник. Могу вот этим. В жопу тебе. Это как, знаешь, это голая тёлка на шаре. Кто-нибудь нормальный. Я походу... Хватит. Какая бумага? Тільки тебе давала слушать. Слушай, будет тут звонить. Ну, угощайся, ну что ты, блядь? Ну, угощайся, блядь. Не хочешь, ну и ладно. У меня товар видимо, аккумулятора хотел. Слышь? Ножки есть? Туса идет полным ходом, тут Титаник типа. Здрасте. Здорово. Картошечка, да. А. Карта! Это был прогиб от Бога. Телефон, короче. Плак. Леха не сможет зарабатывать деньги. Здрасте. Да, вы видели ленивого пидора, который не снимает видосы, это я. Да, Это мразь. я. Да. Даника никогда. Сейчас вы увидите, как погружаться в воду. Вот ты пойдешь в водичку? Да. Только телефон не утопи. Да не утоплю. Да со мной. Ты сейчас снимаешь или что? Да. Ты так долго не снимай, там видишь, это ограничитель. Я же говорю, мне памяти мало. Так Леха освободи. твой велик, походу, разбирает по запчастям. Пошли. Ножку. Леха, твой велик по запчастям разбирает. Леха, твой велик разбирает по запчастям, видишь? Да не снимай все одним видосом, алло. Да ладно тебе. Да не. Леха, Мы По частям снимай. мы потом можем на мой телефон поснимать. Леха, твой велик по запчастям разобрали. Не надо. Смотрите, бля, что за бардак, нахуй. Пиздец. До чего мы докатились, нахуй? Жопа, а там вообще пизда. Да выруби все хорошее. Да ладно тебе. Даник. Леха, блядь. Даник нахуй. выруби. Даник. Если что, это не мы, это ветер. Ну так они мусорите. Это ветер! Я тебе отвечаю. Здорово, Никит. Что делаешь? Тут две осталось. Огонь! Я через костер прыгну. Не, давайте еще. Не надо. Да просто мы еще будем. Я поеду покупать. Не! Что убрать, что Ой, что ты сейчас полетит туда. Только тупой, чтобы кинуть твои шаги туда. Это комплимент. Пусть пока так будет. Даник. Давай теперь Ща я перну. Ну теперь Вадик нас найдет зато. Да, кстати. Отошли. Давайте еще.
Воу! Дымовая зайка. Да, не прыгай через костер. Ну теперь Вадик нас найдет зато. Да, кстати. Отошли. Давайте еще. Воу! Дымовая зайка. Штаны горят! Ты что, серьезно? Юля. Меня наебали? Твой брат выкинул тарелку, где сосиски должны были быть. Еще. Поездка была замечательная, всем очень понравилась. И вот я вам решил под конец показать немного фоточек.